Так, друзья, всех приветствую. На ремонте сейчас у нас iPhone 7 с такой интересной, забавной историей. Решили его сделать дроп-тест, не знаю, либо краш-тест. Специально 2 раза проехали по нему автомобилем, потом побывал в 2 сервисах и попал к нам. Сейчас покажу, в каком состоянии. Вот так вот принесли плату, но я ее, правда, разобрал. И вот тут порвано. И корпус уже поменяли где-то в другом сервисе. Поменяли дисплей. Единственное, не поставили вот это. Ну и зачем они это все меняли, если плата еще пока мертвая. А проблема у нее в чем? Проблема у нее с коротким замыканием по вторичке. Сейчас я вам покажу. Так, подключаем блоку. И сразу вот что. 80 миллиампер. Это говорит о том, что после нажатия кнопки включения такое потребление говорит о том, что у нас короткое замыкание по вторичным цепям. Так, давайте. Мы примерно глянули, сейчас я покажу. Проблема у него с тем, что у него короткое замыкание по 1.1 и 1.8 SDRAM. Я еще немножко плату осмотрел, вот сейчас вот пока ждал, когда запущу стрим, заметил, что еще контроллер питания катан. Вот еще проблема с этим. Надо будет еще пройтись по питанию процессора. Так, давайте посмотрим. Так, сейчас он перезагрузился. Так, даю питание. Смотрим. Видно, что греется сверху. Ладно, мучить не буду. Греется, получается, верхний правый угол. Давайте теперь пройдемся по питаниям процессора. Надеюсь, что процессор у нас не замкнул, потому что если процессор замкнули проц, то будет плохо. Так, перехожу в режим диодной прозвонки. Можно даже вомы. Так, включаем мультиметр. Так, вот наша плата. Так. Давайте посмотрим. Я вас схему открою, чтобы специально называть, какие линии я проверяю, что именно. Так, первая линия будет у нас PP1 и 1 SDRAM. Смотрим. КЗ 1.8 тоже. Так, питание процессора 9 Ом нормально. Это у нас линия Warsok. Следующая PP09 SOC Fixed. Смотрим. Так, если не ошибаюсь, то вот 29 тоже нормально. Следующая PP CPU VAR. Так. Значит, вот 11 нормально. Так, давайте посмотрим, что у нас на ГПУ. Тоже что-то более-менее нормальное. Так, PP CPU SRAM. Смотрим, сколько на нем. Так, смотрим. Здесь короткого замыкания нету. Так, и давайте вот здесь вот посмотрим. Линия называется PP GPU так, SRAM bar. Во. Смотрим. 500. Не туда попал. Вот 300. Что это говорит о том? Говорит о том, что короткого замыкания по цепи питания процессора нету. И, скорее всего, процессор не пригрет.
Так что можно, я думаю, что пробовать сдергивать оперативку с процессора. Так, переворачиваем плату, и нас интересует линия 1.8, 1.1 с дырами, ну и все остальное прозвонить. Так, я надеюсь, что вам видно. Сейчас все нормально. Все, поехали, смотрим. Все, поднялось. Поднялось. Так, 4. Нормально, еще плата горячая. Поднимется. Так, здесь. Здесь 7 тоже нормально. 16. Так, еще раз проверяем. Смотрим. 1.8 есть. 1.1 поднялось. Так, здесь 6 нормально. Плата еще горячая. Так, 7. Так, следующее. Раз, два, три. Если я правильно, нормально. Так, здесь у нас нормально. Здесь тоже. Так, не туда ткнул, сори. ГПУ 6.5. Еще горяченькая. Так, ну что, давайте пробовать пробный старт. Подключаем блоку. Так, что там люди пишут? Смотрим. Подключаем блоку. Так, 3.8. Все. Есть контакт. Где у нас дисплейный модуль? Блин, ты пароль не брал? А дай дисплей твой белый, или у тебя он далеко уже? Спасибо. Так, питание отключено.
Все, погнали яблоко искать. Пошел старт. Вот наше яблоко. Так, а куда у меня старая улетела? Блин, жалко. А, вот она. Старая золушка. О, как нам повезло. Пароль он не оставлял. Пишет нет сим. Я думаю, что завтра будем созваниваться с клиентом, говорит, что телефон его в чувство привели, чтобы давайте подождем, может заснет. Посмотрим на всякий случай потребления. Как бы кассу бы снял. Надо нам еще экранку будет найти, потому что не экранку. Телефон даже прекрасно Так, нет. Заснул. Что-то там опросил немного. Так. Работает. Сенсор работает. Давайте попробуем позвонить 112. Звонок проходит. Все. Замена оперативки удалась.